Здравствуйте. Ну вот, анонсировал я дом недельку назад, сейчас доделал его. Кому он может подойти? То есть это где-то в пригороде небольшого города, частный сектор, газифицированный. Вот этот дом там мог бы быть на семью из 2 человек плюс ребенок, чтобы ребенок мог самостоятельно добираться до садика. Дом такой же, 12/6, но уже с газом. То есть с котельной, без сауны. Сам дом с навесиком для машины. В принципе, это все то же самое, как и предыдущий дом. Вот здесь хотелось второе окно добавить, но все-таки отказался от него. Но добавил еще одно окошко, так как гостиная стала пошире, в гостиную. Ну вот, мы доехали на машине, вышли. 4 ступенечки. Небольшое крылечко. Вещи положить, может посушить что-то. Зашли в прихожую, посидеть, обувь снять, шкафы. Много, можно разделить, какие-то полочки. Так, и зашли в котельную, которая у нас и душевая. Обычный набор, полотенцесушитель, стиральная машина, шкафчик, газовое оборудование. И душевая. Но история в чем? Что мы не можем размещать в газовой котельной сантехприборы. Поэтому надо сначала подвести трубу, а потом уже вешать сантехприборы. Ну или жить на электричестве. Вышли мы и зашли в гостиную. Пойдемте сразу на диван. Угловой камин. Гипножабу отменили. Сегодня не будут показывать. Окно. Под окном батарея. Окно не в пол, соответственно. Кухонька. Достали продукты, помыли, порезали, приготовили, составили, помыли. Сюда накрыли. Сели, поели, сели, поели, сели и поели. Детская комната. Кровать не у наружной стены, напротив окна. Полки для игрушек, хороший шкаф. Стол позаниматься, какая-то литературка. Комод, не знаю зачем, ребенку тумбочка, ну пусть будет. Нету места повозиться на полу. То есть для ребенка все-таки такого 9 и старше. Так, ну и в спальную. Здесь хотелось вот на этой стене тоже сделать окно, но все-таки, когда я посмотрел, как-то выглядит неудобно, когда кровать стоит поперек. Вот уж очень узенько. Здесь между окном. Для этого дома не подходит. Надо все-таки, если 2 окошка, то и помещение соответствующее, хотя бы метров 14. Шкаф. Опять же, окно оторвано, батарейка от пола в смысле. Террасы уже никакой нет, потому что незачем на паркетный пол таскать грязь с улицы. Ну и опять же подразумевается, что здесь мы топимся от батарей под каждым окном. А в прихожей, чтобы компенсировать теплопотери, теплый пол и каменный пол. И в душевой тоже теплый пол. И полотенцесушитель, который будет здесь нагревать помещение. Вот. Нарушение как бы есть для газового котла, но способ вполне реальный, то есть они требуют 6 метров под котельную 15-кубовую и запрещают в ней размещать сантехприборы, причем необоснованно. Необоснованно запрещают. То есть надо сначала подводить газовую трубу в помещение, а потом здесь уже оборудовать его мебелью и из проекта, соответственно, тоже убирать все сантехприборы, чтобы проблем с подключением не возникло.
Ну или электричество. Ну что, посмотрим на дом снаружи. Бытовку мы отжали, соответственно, у строителей. И сделали из нее дровничек с открытой частью. И здесь что-то можно разместить. Баню, хранить вещи, мастерскую, склад, в конце концов. Там лопаты, газонокосилки, лопаты для уборки снега, садовый инвентарь. Здесь септик. Ну, в этой серии мы не будем по септику ездить. Но вот смотрю я на дорогах, колодцы есть с люками, и все по ним спокойно ездят. И никого это не смущает. Если септик из бетонных колец, то почему бы его не разместить на парковке? С выводом вентиляции куда-то, ну, чтобы не пахло под землей куда-нибудь на участок. Вот. Дом посвящается, соответственно, всем дальнобойщикам, которые меня подвезли. Живем в лесу, молимся колесу. Вот эти бы колеса вот сюда повесить. Раз, два и три. И здесь еще чуть-чуть побольше козыречек вытянуть. Будет отличный прицепчик к дому. Вот. Спасибо за внимание. Больше показать нечего. Дочке хотелось бирюзовую крышу, сделали. Выглядит симпатично. Жить можно, но вот жить, опять же, в пригороде небольшого города, в частном секторе, чтобы можно было до города ребенка отправлять без проблем. Там 2-3 остановки, чтобы он до школы доехал и вернулся. Планы посмотрим. Давайте посмотрим. Вот планировка уже самого дома. Крыльцо, прихожая, котельная с душевой, стиральной машиной. Зашли в гостиную. Изначально планировал иначе, чтобы можно было и камин разместить, и телевизор на разных стенах. Но когда примерил на это помещение, конечно, жизнь вокруг этого дивана, ну, странно выглядит. Тут тоже есть свои плюсы. Стол пошире. За счет того, что детская кровать стоит у наружной стены. Кресло кое-то тогда можно разместить, но все-таки это мне понравилось меньше, и предлагать это в визуализации не стал. Кухня тоже несколько иная. И спальная со вторым окном. Интересно, но маленькое помещение. Маленькое помещение. Площадь 60 метров жилой, 7 на крыльцо. Навеса для машины здесь не отображено. Посадики. Вот второе окошко, от которого уже отказался в процессе. И высота потолков 2 метра 60 под низ гипрока. С чердаком уже, с холодным. Так оно жизнепригоднее, жизнепригоднее. Посадочка дома 11, 12, 7. 11, 6, 3. На большинство участков сядет, надо только все равно прикладывать местности, что у соседей построено. Выложу попозже этот проект вместе с бродилкой. Можно будет скачать, но денька через 2. Ладно, всех благ, спасибо за внимание, счастливо.